Итак, продолжим. Как видим, нет дренажных отверстий. Сейчас мы их сделаем. Ну, вот такие должны быть. Вверху просто продвигаем по одному. Все это делается для выравнивания давления внутри конструкции. Так, снимаю створку. Также снизу. Здесь побольше. Все, камеры мы соединили. Теперь внутренний конденсат, который будет там собираться, будет скользить наружу. Теперь приступаем к самому монтажу. Так, ставим толщину пластины. Берем пакет. Так, это ставим на слей.
Вот, за счет стеклопакета мы выравниваем геометрию стоек. Теперь будет достаточно. Только начал открываться. Ну, теперь запакищу. Вот и все. Обращаю внимание для тех, кто иногда желает сэкономить на одном стекле, вот в этой конструкции, в стеклопакете. Ну, сэкономите, тогда будьте готовы через некоторое время иметь вот такой бассейн у себя в окне. Всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки. Кому нужна моя помощь, обращайтесь, помогу. Мой номер Welcome 127 48 25. Спасибо за внимание.